Сейчас вон, видите, тот пацан бежит, это мой друг. Мы будем ломать шалаш, потому что они сломали наш шалаш. Вот я сейчас побегу на счет 3. 1, 2, 3. Ты не за рулем, Карапузик. Или ты что делаешь, чтобы засунуть в жопу и обратно? Да. Иди на свой поезд, чтобы тебя задавило. Три вкуса, иди давай. Три трусатный. Иди трусы отсюда, подобрать здорову. Жирный. Трусы. С кепкой дебильной вообще. Ну и что это за шалаш? Сама не лезь. Я просто не разглядел. Я просто не заметил. Туда, по-моему, залезть нельзя. Можно. Мы сейчас будем жрать там. Что? А не ваше дело. Наше дело. Сама иди отсюда. Мы пришли, чтобы разломать. Потому что наш шалаш разломали ваши 2 девки. Злада и еще какая-то, которая зубы. Они здесь были. Они потом в наш двор пошли, а они потом... Они жрали здесь. Не ври, потом они к нам в шалаш пошли, и когда мы пришли, там все было разломано. Да, и они написали месть. А они сказали, мы их обматерили. Тоже у меня. Ага, вообще мы их не материли. Ну-ка попробуй туда залезть. Пожалуйста, аккуратно. Все равно сломали. Потому что мы его весь день застроили. Ой, что-то я сюда не влезаю. По-моему, я сюда не влезаю. Может, я-то? Ты тут, конечно, влезешь. Ты супер худой, а я 40 килограмм. Не будьте. И мы сейчас вот так бэнш и сломаем. Ой. Да, мадафака? А тут мягко. Да. Пошла нафиг. У нас мягче немножко. Тут можем туда травы натаскать, чтобы мягко было. Мы так... Давай вылезай отсюда. Пошел, нефиг. Дай делать. Ой, запику. Эй. Шучу. Вылезай. Вылезай. Нифига себе. А у нас еще стулья есть. Да. Не надо брать. Да, правда. Иди посмотри. Вот сам иди. Мы не врем. Там реально шалаш На твоей есть. кепке, на твою кепку жрет комар. Мне пофиг. А мне... Ну, матерись, я за кадром, блин, снимаю, блин. Материлище, блин. Ну, не ври, ты меня сама материшь. Бе, пошли. Смотри, как ты превращаешься Что? в него. Кто там? Него. Грубияна и всякого... Я дурочка, не грубиян, блин. Ну, комары там. Бля. Здорово. Здорово. Что такая грустная? Что такая грустная? Ты чё? Давайте идите. Сдачу нашу. Это твои деньги. А мы можем там кое-что развивать. Да давай. Сама иди отсюда. Здесь бабушка.
Где мой? А-то у нас тоже нечего. Угу. Сладенькая охота. Да. 200 тенге нам дадут. Жаль, что пожрать нечего. Угу. Да, жаль. Я пошла. Пошли покажем шалаш. Я это, по-моему, в YouTube выложу. По-моему. Ну, блин, давай это. Я в YouTube это, по-моему, выложу. Ну-ка, давай опять это сделать, посмотрим. И опять собаку это испугаемся. Давай. Не, страшно. Пошли, пока шалаша Мама, покажу. посмотри, ты говно, собака. Ага. Пошла нафиг. Какого черта ты мне факт смеешь показывать? Ты вообще-то мой друг. На по жопе. Какой я тебя братик, козюля маленькая. Чё? Я на тебя насужу. Ну, Нет, жучок. Я же на тебя нассал, а это... Погоди, не расставляй пока его. Это же... Я же на тебя нассал, ты чё? Тебе должно нравиться. А где он? А, вот он. Ты, дурак. Я на тебя нассал. Тебе на... Ты пошли. Ай, извини. Дебил. Где ты? На. Теперь включай это, чтобы мы все это слышали, только там. Все. Пошли, так не вас. Пошли. На, я на тебя нассал. Не накакал. Твердыми какашками. Ну подожди, сейчас шалаш покажу вместе. Пошли. А, бабушка, да? Да блин, ты достал же со своим факом. Вот нечего было этого факи показывать. Вот зачем ты куда? Ты куда, блин? Иди ко мне. Вообще-то Да пошли, блин. Ты уже надоел. Что-то охота поиграть на свежем воздухе. Как-то ты так свежий воздух. Ну дай это. Поиграть. Тут у нас листья. Дай поиграть. Все. Чао-чао, мадам Пикибау.